На конкурс дети читают стихи. Пчелинцева Юля, 1 класс, 7 лет. Город Москва, школа 13-15. Иван Сурик, моя деревня. Вот моя деревня, вот мой дом родной. Вот качущие в санках по горе крутой. Вот свернулись санки, и я на бок хлоп. Кубарем качусь, я под гору в сугроб. Друзья мои мальчишки, стоя надо мной, весело хохочет над моей бедой. Все лицо и руки залепились.